Приветствую всех. Если не сложно, будьте добры поставить лайк. Расскажу вам такую историю по поводу сервиса. Вот. Горе сервиса, точнее сказать. В общем, ситуация какая. Приезжает ко мне друг с такой проблемой. Долбят все гидрики. Все. То есть, первое, что сразу закрадывается в голову, это, соответственно, нет давления масла. Нет давления масла, значит, отхлебнул насос. Вот. До этого он говорит, то есть до этого все было нормально, все работало, гидрики стрекотали, но как бы все, не так. И, короче, суть в чем оказалось. Разбираю я клапанную крышку, скидываю, и вижу такую картину. Вот те ребята, которые меняли, точнее, гидрики, распредвала, чтоб у вас, пидорасы, руки отсохли. А все почему? Почему я так говорю? Они начали закручивать постель и ломают на постели болт один. Вот, соответственно, я стартером прокручиваю, то есть замыкаю стартер, прокручиваю, и из дырки, где должен быть болт, который прижимает постель, идет масло, прямо таким фонтанчиком неплохим. Ну и, соответственно, где вы хотите давление масла? Вот где? Потому что, не бывает, по крайней мере, я не видел, чтобы сразу резко умирал насос. Прямо вот резко. Вот. И тем более, как человек сказал, у него после замены гидриков это все произошло. Меняли гидрики ему 3 дня. 3 дня. А почему, короче? Когда поменяли ему гидрики, залили ему масло новое. Он привез масло, все, то есть, как положено, то есть поменять. Они что сделали? Ладно, я снял эту всю постель, да? Они что сделали? Они старый герметик анаэробный. Не надо там не покупать вот эти вот Victor Reigns, которые силиконовые, не надо. Они не идут на эти двигателя, на постели, точнее. Они не идут. Нужен анаэробный и советую малиновый. Он более такой гуще, и, соответственно, он не расплывается, как морковный. Вот, суть в чем, короче, они даже не убрали старый герметик, они налепили на постель этот герметик, на старый новый, таким слоем лютым. Я еще раз поражаюсь, как они делали. Просто вот как они, тем более, они еще себя смело называют сервисом. Ладно, сервис по вытягиванию денег из вашего кармана. Не суть, короче, суть в чем. Я это все убираю. В каналах, куда поступает масло на гидрике, там анаэробный герметик. То, что там говорят, что он растворяется в масле, это все бред. Он не растворяется в масле, он остается у вас на маслозаборнике, то есть забивает сетку. Все это брехня. Вот. Он просто становится коловым, и все, он плавает в вашем моторе, скажем так. Ладно, не суть. Я это все убираю и замечаю какую картину. Распредвала не менялись. То есть, поставились старые. Чё за хрень? Я звоню другу, говорю, так и так, говорю, дружище, приезжай, тебе, распредвала не меняли, оставили старые. Тут как так? Я говорю, да вот так вот, приезжай, говорю, смотри. Вот, он приехал, человек немножко далекий в этих моментах. Я говорю, а тебе отдавали там старые, не старые? Нет, мне они нафиг не нужны. Нафиг, не нафиг. Короче, он погнал за новыми распредвалами. Там сервисом он этим сам разбираться остался. Не суть, короче. Покупает 2 распредвала новых. Я экстрактором сломанную шпильку выкручиваю, болт. Вот, все, собираю обратно. Промываю, продуваю головку, то есть все эти каналы масляные, которые, нужны для гидриков, для поступления в гидрик масла. Вот, я их все прочищаю, все, то есть делаю как нужно, собираю, все, мотор, все, завели, минуту где-то они полязгали, все, давление есть, все все хорошо, все замечательно. Но опять же, я удивляюсь,
литью запчастей. Я вот просто, я в большом шоке был. Я в замешательстве был. Короче, звезда на выпуск, она прыгала. Распредвал оказался кривой. Опять разбираем все. Еще один распредвал меняем, ставим. Все, работает, все изумительно. Все шикарно, то есть не стучит ничего, не брякает. То есть, как бы человек остался доволен. Гидрики я поменял у себя. То есть, я поставил инновские гидрики. Я их нашел с большим трудом. Вот. Купил 2 комплекта, сразу отдал 20 рублей за них. Ну, пускай там, можете думать, что дебил, не дебил, мне как бы это не волнует. Но факт в том, что я еще старые взял, ну, старого, скажем так, завоза. Вот, как я их проверяю? То есть, ну, я раскручиваю, снимаю клапанную крышку, да, распредвал прокручиваю так, чтобы гидрики были разряжены, соответственно, чтобы на них, ну, как бы распред не давил. А все почему? Потому что я, когда разряженные гидрики проверяю либо удлинителем с набора, либо воротком, ну, неважно, кому как удобно, кто может отверткой. Гидрик, он чувствуется, когда он продавливается. А когда его распредвал выжимает, соответственно, ты не гидрик проверяешь, а проверяешь ходьбу клапана. Ты выжимаешь клапан. Вот. Ладно, бог с ним. Поменяли распредвала. Что изменилось на машине? Машина у него прошла 200 тысяч на родных распредвалах. Что изменилось? Стало заводиться лучше. Вот. А почему все? Потому что момент такой. Бугеля на распредвале, да, они у него чуть-чуть сточились. Соответственно, неполный дожим гидрика был. Они, опять же, могут не до полного дожима, они могут стучать. Вот. И, соответственно, вы будете думать, вот, и я купил какую-то фигню. Можете и попасться, конечно, на брак, это АвтоВАЗ, это, ну, нормальные вещи. Это, то есть, адекватно, то есть, не психуйте, не паникуйте, старайтесь там у проверенных, ну, то есть, людей, то есть, в проверенных магазинах покупать запчасти. То есть, с кем, ну, может, у кого-то дружеские там отношения, но не суть, короче. Вот. Заменили, итог какой? 3500 стоит один распредвал, 7000 пара. Один с первой закупки впускной распредвал, нормальный. Выпуск хреновый. Ну, благо магазин, то есть, ну, как бы человек проверенный в магазине, то есть, всегда, то есть, если что-то не так, он отдает назад. Вот. И когда мы разбирали, столкнулись с такой потехой, то, что в пауке, да, воздушном, и в гофре было масло. Это на самом деле в 16 клапанах это болезнь. То есть это нормальные вещи. При том, то, что если вот это вот у вас засоряется добро, да, либо шланг не пробивается, вот эта фишка может быть происходить. Масло, ну, в гофре, либо в пауке. Вот. Ну что, мы искали, тоже смотрели, там ютуберы всякие рассказывали то, что здесь надо менять резинку. Да, на самом деле ее надо менять, потому что она вот опять же, от такого же километража, там 200 тысяч, она всыхается, ну, соответственно, она уже пропускает. Вот. В клапанной крышке вот этот пластиковый, как его назвать, фильтр, не фильтр, ну, блин, я не знаю, как он грамотно называется. В нем нету, как на 8 клапанах, вот этой сетки. То есть он просто он прикрывает как крышка, и все. В основном отвечает вот эта вот тут резинка, которая стоит. В наличии в городе, да, мы не нашли нигде вот этот пластиковый элемент. Мы съездили в АвтоВАЗ, их нету, только все с клапанной крышки.
То есть только вот клапанную крышку берешь в сборе, а она сейчас стоит, извините, пожалуйста, очень, нормальных денег, 5 рублей. Я считаю, это большие деньги за клапанную крышку. Ну вот, суть в чем, короче. Ответ, как мы решили вот эту вот хрень. Ответ пришел вообще неожиданно, честно, неожиданно. Купили новую заливную крышку, да, под клапанку, да. И вот тут стоит резинка на ней. Блин, не хочет сфокусироваться, ладно, неважно. Вот, стоит резинка. И вот эта вот резинка вплотную становится вот сюда. Не надо искать, там, заморачиваться всякой хренью, где мне ее найти, где что, блин. Она вот, 130 рублей отдайте. И просто, да, я понимаю, за резинку дорого. Но опять же, вот эту вот хрень пластиковую, что стоит в клапанной крышке, их только под заказ. Их не найдешь. Это для тех людей, касаемо которым надо срочно машина, которые без машины, там им надо передвигаться по работе, неважно. Нужна машина, вот и все. Короче, что мы доделали? Мы прочистили здесь канал. Маленьким сверлом я чуть-чуть рассверлил ее больше. Ну, что изменилось? На мой взгляд. Не знаю, как для кого. Может, для кого-то не меняется ничего. Машина немножко поприятнее стала работать. Ну и, соответственно, по тяге она стала половоче. Потом человек приезжал. Он... как вам объяснить, увидел у кого-то то, что здесь же стоят на пауке резиновые кольца. Он еще туда настоял, хотя ему говорил, настоял на том, что прокладку еще кольца. Но потом он опять же где-то там выглядел, что это все бред, и опять же приехал поменять. Я ему объяснял как, но он, опять повторяюсь, немного далек. Ну, я ему поменял, ладно, бог с ним, не суть. Вот, и я когда паука снимал, он проехал где-то, может, 1002 после того, как я ему поменял распредвала и гидрики, да, сделал. Не сделал, тоже поменял. Вот, паук сухой, масла нет, то есть все как положено должно быть в пуске, то есть сухо все, все как полагается. Вот, и еще такая тема по поводу гидриков. Я вот тоже смотрел в YouTube, да, там говорят, надо разбирать, чистить их. Пробовал я эту фигню. А почему фигня? Потому что это полная бредятина. В этих гидриках там стоят пружинки. Если пружинка сама по себе просела, да, и как бы ты ее там почистил, все сделал там, и через некоторое время, это, знаете что, это купить самые дешевые гидрики, покататься 5000 на них, и они опять загремели. Такой же будет эффект. Вы просто теряете зря свое время. Вот этот геморные маленькие эти запчасти, которые находятся в гидрике, пружинки, шарик там, вы просто убьете свое, время бесценное, которое вам никто не вернет. Вот, на вот эту мудоту. По мне проще найти нормальные гидрики, да, компенсаторы, желательно, опять же, инновские, потому что пробовали вот автовазовские, да, там 5-е, 10-е, но автовазовские долго не выхаживают. Из завода изготовителя изначально шли гидрокомпенсаторы фирмы Инна. То есть старайтесь как бы находить их. Вот, на этом как бы я закончу. Опять же, если вам не трудно, поставьте, пожалуйста, лайк. Желаю удачи на дорогах, не ломайтесь. Счастливо.